Медленно, но верно, и к нам подбираются холода. Но я продолжаю купаться в открытых источниках. Правда, не в заводе рядом с избой, там теперь дом крысок. Купаюсь я в нашем уличном бассейне. Водичка, скажем так, ух. А в избушке тем временем затеяла ремонтные работы. И прежде всего решила привести в порядок печь-камин, так сказать, жаркое сердце хижины. Итак, пришло время заниматься печкой, ремонтом печи. Я уже ободрала, насколько это возможно. Все нужно обдирать. Вот любое место, которое вот слабенькое, держится еле-еле, все это надо тщательно ободрать. И потом даже как бы пошкрябать, чтобы чем шершавее поверхность, тем, в общем-то, лучше. И работа на сегодня, вот я ободрала трубу, ну сейчас еще пообдираю немножко, и замочить глину. Глина где-то сутки постоит у меня, потом я ее тщательно перемешаю с травой, со всякой там мочмолой растительной, и буду замазывать вот эту осыпавшуюся часть дымохода. Готовимся к зиме, ребята, готовимся к зиме. И нужно сделать все качественно. Как помните, местами глина посыпалась, потому я решаю убрать всю глину, что плохо держалась, и проблемные места замазать новым глиняным раствором. На этот раз замешиваю раствор рядом с печью, прямо в избушке. Глина определенно не самого высокого качества, потому я в нее добавила немного песка и совок цемента, и как можно больше растительной мочмолы, то есть остатки сухой осоки. Посмотрим, что это даст. Прежде чем лепить глину на стену, мне эту стену надо очень тщательно смочить. Прям очень тщательно. Что я сейчас и сделаю. Щеткой, которую я сделала в прошлом году. Вот так даже поднять ведро. Чтобы липло лучше. Сама работать с глиной. Дождалась холодов. Так. Ну и самая интересная часть — намазюкивание глины. Нового слоя. Так, замазываем. Она тут сверху. Опа. Главное, чтобы все держалось. Опа. Ну пока все сыпется. Но обычно так с глиной и происходит. Ты ее на стену, а она со стены. Ты ее на стену, а она со стены. И ее опять на стену. И так раз за разом. Пока не закрепится. Мазючная работа. Как говорится, мастер непонятных строений снова в деле. Чтобы спичка еще работала долго и исправно. С фонариком другое дело. А то надумала тут в темноте работать. В темноте ничего не видно. А теперь все видно. Отлично. Так, ребята, не падать. Вы что это тут падаете у меня? Так, вначале я таким довольно густым замазываю, а потом руку в перчатке мочу. И вот так уже более ювелирно все затираю. Более-менее гладенько было. Ну, посмотрим, потрескается, не потрескается. Там у меня 3-4, ну сколько надо
на подсыхание, потом побелить, красоту навести. И все было красиво и идеально. Так, тень от камеры неизбежна с таким освещением. Вот примерно так. Хотела вблизи показать затирание. После ремонта дымохода я, как водится, снова иду к заводе понаблюдать за крысками. Кстати, похоже, из 4 в заводе осталось лишь 2 крыски. Но чаще я вижу всего одну. И лишь иногда появляется вторая. Куда делись еще 2 ондатры, я не знаю. А вот рыбок в ручье я насчитала 7 штук. Сейчас, когда стало прохладней, они предпочитают держаться все вместе. Просто зависают небольшой стайкой водной толщей и практически не шевелясь там и находятся долгое время. После отдыха я снова берусь за ремонт. На этот раз решаю заняться трубой. Знаете, есть люди, которые предпочитают выкидывать старые вещи и покупать взамен новые. А есть люди, которые любят из старых вещей делать что-то нужное и полезное своими руками. Вот и я в этот раз очень обрадовалась, найдя в одном из сараев дома старую, проржавевшую, разрезанную надвое выворку. Как увидела, подумала, вот она, моя новая труба для печи в избе. Осталось в ней вырезать отверстие и закрепить всю эту конструкцию вокруг старой трубы. Кстати, за счет выворки я сузила диаметр трубы. Практика показала, такого диаметра труба здесь и не нужна. Даже можно было бы еще меньше сделать отверстия, но сделала как сделала. Все в лучших традициях мастера непонятных строений. Я на крыше, и я не проваливаюсь. Но мне страшно. Сейчас буду убирать старую глину с трубы. В этот раз, дабы облегчить себе работу, пришлось изрядно побегать и много всего принести из дому. Благо, избушка у ручья – это ближайшая стационарная база. Именно поэтому я здесь бываю чаще всего и больше всего строю. И в этот раз пришлось принести 2 лестницы, ведь без них на крышу было бы залезть сложно. Да и сама крыша не настолько прочная, чтобы по ней можно было ходить без дополнительных приспособлений. А так, удобно разместившись на лестнице, я стала крепить на трубу куски старой выворки. Чтобы закрыть трубу со всех сторон, у меня ушли 2 половинки выворки и еще 2 куска тонкой жести, непонятно из чего. Все
Всю конструкцию я стянула проволокой. Ну а далее в ход снова пошел раствор глины. Ведь мне не нужно, чтобы вода, стекая по трубе, протекала вниз в щели между тентом и дымоходом. Итак, очередные ремонтные работы завершены. Я снова отдыхаю в заводе. Через несколько дней после того, как раствор на дымоходе достаточно схватился, пришла обработать печь раствором извести, чтобы моя печь снова была белой и красивой. Сегодня у меня в чай пойдет нечто красивое и вкусное. Смотрим, смотрите что. Это я увлеклась сушкой, что называется. Это лимончик, это дольки мандаринки, яблочко, сливы, виноград. Так, что еще тут? Да, все. И груша. Грушу я прям сейчас съем. Она такая вкусная. Никакие конфеты не сравнятся. И все это я сейчас отправлю в чайник, залью водичкой. И пока нагорают угли для жарки мяса,
которая сегодня будет готовиться. Чайник отправлю прям в духовочку, пускай там уже напиток настаивается. Так как в духовке я сегодня не планирую ничего готовить, вот и будет там настаиваться чайник, вернее напиток. Похолодало у нас. Осень. Где-то в районе сейчас днем плюс 8, плюс 10. По ночам заморозки. Очень пасмурно. Все так же засуха, дождей нет. Ветрено, неуютно, мрачно. Но между тем, на то она и построена. Это хижина, этот очаг, чтобы даже серую осень превратить в нечто более радостное и привлекательное. И вот я вышла сегодня к избушке. Хочу приготовить знатный такой кусок мяса. Попить витаминного такого напиточка из разных ягод, фруктов. Кстати, мясо сделано по достаточно интересному рецепту. Оно было замочено в соке лимона, киви и лука. И хочу рассказать именно о воздействии киви на мясо. Кто не знает, вдруг кому-то эта информация пригодится. Особенно эта информация интересна для тех, кому нравится именно мягкое мясо, не любит жесткое, любят такое вот, чтобы легко жевалось и приятно. Вот, киви именно любое мясо, любой жесткости делает мягким. Но есть один недостаток. Структура мяса настолько меняется, она немножечко даже вот рыхленькой такой становится. Да, мясо становится мягкое, но вот какая-то вот эта структура сама, она немножечко другая. Ну и кого не пугает именно изменение структуры мяса, ну хочет именно мягкого какого-то шашлычка или то добавляйте киви. И будет вам счастье. Главное не переборщить. Вот сегодня я буду жарить это мясо, наслаждаться тишиной, наблюдать за крысками, любоваться огнем. Кстати, знаете, что еще хочу сказать? Дело в том, что когда я задумывала строить вот эту избушку, тогда она, в принципе, в голове не была вообще избушкой никак. Это была какая-то халабудина, шалаш. По сути, я строила некое стационарное строение, которое должно было меня защищать попросту от ветра и дождя. Вот. Но как это бывает часто, во время еды пришел аппетит. И, ну, вы сами видите, во что вылилась вся эта затея. Уже какая там 35-я, 36-я серия про избушку. И в итоге появилась в избе замечательная печь, камин. А рядом с избой вот эта печурочка появилась, тоже мне она очень нравится. Рядом с избой я топила банечку, в избе лежанка. Я начала плести циновки. Сегодня нам эта штучка не понадобится. Можно было вообще ее сразу убрать. Но, как говорится, хорошая мысля приходит опосля. И сюда мы так, да? Отлично. Прям вообще замечательно. Замечательно. Видите, оно очень-очень мягкое. Даже таким довольно тупым ножом режется замечательно. Класс.
Просто класс. Так, где там камера? Вот. Что-то такое. Красота. Напоминаю, замочено мясо было, замариновано в лимоне, в соке лимона, киви и лука. Поначалу думала сесть кушать на лавочке перед избушкой, но все-таки у огня, у костра и теплее, и уютнее. Мясо, как я и говорила, получилось очень-очень мягким, нежным, сочным. Ну, это вот из-за этого маринада, как я говорила. Теперь балдею. Всем приятного аппетита. Пожалуй, на этом все. Опять говорю с полным ртом. Неприлично, но ничего не поделать. На этом все. С вами была Татьяна Гордеева. До новых встреч, друзья. И не забывайте нажимать на колокольчик. Тогда вы не пропустите новые выпуски из избушки, из волчьей балки. Ну и других красивых мест.